Что для вас значит спуск этого судна? Ну, сегодня мы действительно спускаем на воду головной траулер проекта КМТ-01 Баренцево море для Архангельского травового флота. Его готовность на сегодняшний день составляет порядка 65%. Впереди еще много работы, но тем не менее, как для любого судна, для любой верфи, спуск на воду – это одно из самых знаковых событий, самое важное как с технологической точки зрения, ну так и, в общем-то, наверное, так скажем, с лирической точки зрения. Корабль впервые попадет в ту среду, в которой ему предстоит жить и работать. Конечно, очень важно, очень ответственно. Это будет первое судно крупнотоннажное, которое будет спущено на воду в рамках проекта реализации инвестиционных квот. Еще раз подчеркиваю, впереди много работы, но сам спуск свидетельствует о том, что завод уже доказал, что мы способны строить такие высокотехнологичные суда, как крупные и среднетоннажные траулеры. На нем уже установлена фабрика, на нем установлены все основные механизмы, все основное оборудование. Полным ходом идет уже достройка судна, и мы рассчитываем сдать его, как и положено, в 2019 году. Какие-то сложности с выполнением этого заказа, как вы их преодолевали? Сложности существуют с выполнением любого заказа, тем более головного. В первую очередь они, конечно, касаются, как и на любом головном заказе, у любой верфи, они заключаются в темпах разработки проектной документации. Как, к сожалению, это всегда бывает, темпы эти оказались меньше, чем мы планировали, но, тем не менее, на сегодняшний день разработка всего пакета технического проекта, который готовило Морское инженерное бюро, так и практически полностью разработана и рабочая конструкторская документация, поэтому на сегодняшний день работа у нас идет полным ходом. Как идет выполнение остальных заказов рыболовецких судов на Выборгском заводе? У нас на сегодняшний день в постройке находится 5 траулеров, 2 проектов, 3 935, 36 и 37 заказы для Архангельского травового флота, 1 головной заказ проекта КМТ-02 для компании Норд Пилигрим и 1 головной заказ того же проекта КМТ-02 для группы ФОР. Готовность их составляет от 1 до примерно 40%, в зависимости от каждого конкретного судна. Несколько отстает у нас траулер компании Норд Пилигрим, опять же по причинам разработки технической документации. Но в целом я могу сказать, что динамика продвижения по заказам вполне удовлетворительная.